Двигатель 126, Приора 2007 года. Пробег неизвестен. После капиталки 82,5 поршня. Звук двигателя что на холодную, что на горячую. Имеет характерный стук, похожий на звук гидрокомпенсаторов, либо стук поршней. Катушки минимумные, вес печи минимум. Были пробои зажигания, катушка треснута одна была. Одна единственная родная катушка осталась в этом цилиндре, остальные все сомнения. Набирает обороты достаточно дергано, не приемисто. Также намерил компрессию 14 атмосфер, во всех цилиндрах одинаково. Надо где-то чистое масло, но, я так понимаю, это просто система капельной грязных, шланги, требующие замены. Чуть пока не поставил, масло там старое, надо поменять. Может метки не попад, может что. Ну нет, если были бы метки, сильно бы строение было. В общем, такой вот штука. Похоже, что масло поджирает и сосол. Цилиндр тоже можно. Пока еще не разбирал. Выход белый, но с сизым оттенком. Масло пока не доливал. Отошел под замену. Страшные перебои, непонятно вообще. Как чек не горит, чек горел, после замены катушек чек не горит. А также ДМРВ намерил 1,1 вольта и 11 сотых, что говорит о том, что ДМРВ, конечно же, под замену. Меряется вот третий контакт и пятый.